Жизнь одного человека унес крупный пожар в квартире дома на улице Портовая. К моменту приезда огнеборцев все верхние этажи были окутаны густым черным дымом. Пожарным удалось вывести на улицу 29 человек, надев на них дыхательные маски. Еще одну женщину спустили вниз на подъемнике. Айрат Назипов был на месте через несколько минут после возгорания. Сообщение о пожаре поступило на единый номер вызова экстренных служб 112 в 19 часов 17 минут. Прибывшие на место огнеборцы, оценив ситуацию, приняли решение об эвакуации жильцов с верхних этажей. 60 человек вышли на улицу самостоятельно. Еще 29 вывели на улицу с помощью дыхательных масок. Одну женщину спустили на подъемнике. Огонь вспыхнул в квартире на 7-м этаже, дом коридорного типа. За считанные минуты дым окутал всю лестничную площадку. Пробиться наверх без кислородной маски пожарные уже не могли. Тушить пламя пришлось как изнутри, так и снаружи. Как мы видим, огонь охватил уже 2 этажа. Сейчас пожарные пытаются сбить пламя с помощью автолестницы и крана. Пока пожарные боролись с огнем, полицейские эвакуировали на улице жильцов всего дома. Касалось это и тех, кто живет в самом низу. Уходите, берете все необходимое, квартиру закрываете. Вскоре выяснилось, спасти удалось не всех. Пострадавших на данном пожаре нет. К сожалению, в горевшей квартире обнаружено тело мужчины. Последним этого мужчину видел сосед. В момент, когда все только начиналось, он попытался оказать помощь погорельцу, но сам едва не стал жертвой пожара. Я не видел, что пламя горит, я просто дым увидел, черный дым выбывали. Все, я там пламя даже не видел. Я даже его толком не видел. Я увидел, что что-то упало, и все. Открыли руки, да? Да, дверь открыл, он как раз упал. Я там потянул руки, потом просто такой черный дым вышел. Я говорю, я даже себе за документами, с деньгами ничего не успел. Я просто уже кое-как в темноте, потому что свет вырубило. От темноты кое-как до металлической двери дошел, кое-как ее открыл. Только тогда в коридор выскочил, более-менее дышать стало нормально. То есть вы видели, он упал и уже сами начали задыхаться, да, получается? Да, потому что там черный дым. Я понял, если я сейчас его еще тащить буду, я просто не донесу и сам там останусь. Что стало причиной возгорания, пока неизвестно. Но соседи говорят, что погибший мужчина любил выпить. Вот и в этот вечер он находился под воздействием алкоголя. Возможно, этот факт сыграл немаловажную роль в возникновении пожара. Полностью справиться с огнем пожаром удалось спустя чуть меньше 40 минут с момента вызова. Ущерб колоссальный. Пострадали сразу несколько квартир. Те помещения, которые не тронул огонь, не пожалели дым, копоть и вода. Вернуться в свои квартиры люди уже не могли. Всего в доме живут 224 человека. Большинство разъехались по родственникам и знакомым. 36 человек были временно размещены в гостинице. Дом оцепила полиция. Но даже в такой неприятной ситуации некоторые жильцы не теряли оптимизма. Во многом потому, что им удалось застать своих питомцев живыми. Айрат Назипов, Константин Бушуев, вызов 112. Мы делаем вам вызов. Смотрите одну из самых рейтинговых программ о происшествиях в Татарстане на нашем сайте tnv.ru.